Если вы прокурор, представьтесь, пожалуйста. Кому? Ну, я не вижу вашей формы. Удостоверение мне. Кому? А куда вы пришли? А вы А куда вы пришли? А вы Вот на мне написано, кто я. Ну, что? Ну, что там написано? Так читайте. Если так я вам заберу. еще раз говорю, кто вы? А за что вы здесь делаете? Чего вы зашли? Уважаемый, что вы здесь делаете? Кто вы? вызывать милицию, потому что непонятный человек. Уважаемая, не слушаю. Ильич, на милицию, на милицию. Человек какого-то черта пришел в зал судебного заседания, не представляется, не говорит, кто он. Вы как народ, или вы как этот ну, что У меня свободное заседание. А, ну, да. Видели кто-нибудь есть, кто-нибудь проверял этого человека документы на выходе. Походим. Александр, позовите представителя Беркута. Или кого-то там, Грифона. Да, у нас заседание. Так а какой-то человек пришел, не представляется. Вы его знаете? Ну, значит, пришел, пришел, а, поэтому... это прокурор. Тю, подождите. Так это если прокурор. Вы же при исполнении, прокурор. Чего вы не представляете? Кому? Как это кому? Вы в суд заходили. Молодой человек, я вас прошу прощения. А вы про... проверяли документы до того молодого человека? Что он нам отказывается представлять? Что? А вот этого? А кто? Так он на работе, он говорит, что прокурор. Чем будет? кто хочет и как хочет. Я понимаю. Вы же, почему я а, должен отвечать на ваш вопрос? Поста не отвечать. Вас Хорошо. Алигу милиция? А мы сейчас должны установить я. личность хорошо. по любому. Хорошо. Милиция, пожалуйста, срочно время. Ну мы вот заходили, но паспорт показали. Паспорт у вас есть? Вот мы находим, вы мы на турникете никите паспорт показали. Покажите паспорт, да еще. Зачем он Прокуроры обычно ходят в форме регалиями, чтобы не вызывали. А так получается, что в свободное от работы время. Вы У вас судебное заседание, прокурор. Ну, Если вы прокурор. Смотрите, человек непонятный пришел, убегает. Да что, вызывайте милицию, в любом случае надо будет устанавливать. Зачем вы провоцируете? Я не могу понять. Зачем? А вы кто? Я еще раз сказал, вы маркер не трости. Это модельное посещение. А показали, мы же пошли показали. показали. Да, да, да. Ну, это ж открытая судебная заседание.

Thank again. You

Реалізували, тому в будь-якому випадку треба випуск, робити перед судовому засіданні, але це одна з підстав щодо відводу прокурори на наступному судовому засіданні. І я хочу заявити це... про питання, щоб наступного сезону засідання ми вже зараз у участі по дім складав на сесуванні Хорошо, давайте це дію офіційно. Значит, на сегодняшний час все рассказал. Пошел. Тут выясняет дом к процесса. На сегодняшний час тут выясняет, что на сегодняшний час есть такие хлопотания. Есть моя сумма, стала справа. По реке начинает, по реке начинает. Он это разумеет. На сегодняшний час без всех материалов криминальной справы тут еще можно выяснить, на тем, что здесь есть все пальцы, здесь пытание по, по, по восстановлению сырого. Вот таких умовок я, пожалуй,

Можно же отсюда зайти. по одному человеку не Мне интересно, а кого он там выходил? Под другому прокуратуру. Я выходил и представлял, как первый раз рассказывал. И телефон оставлял. Девушки, там инвалид сидит в коляске. Здесь прокурор с каким-то непонятными делами занимается. Пропустите его. Пропустите, пожалуйста. А пожалуйста. чего вы решили сразу заканчивать? знакомиться с Сразу, я планировал да. Ну, так вы прокурор, расставьте ксиву, чтобы не убежали, чтобы девушки О, вам верили. И поставьте, ознакомьтесь на столе. А вы что вы остается? так разговариваете, уважаемый? Я не слышу. Выйдите, вы за эти документы? Выйдете! вы тут сотрудники прокуратуры или вы? Вы на госслужбе находитесь. Вот инвалид стоит, пусть тут мучается. Пожалуйста. Пожалуйста. Заходит, стоит. Проходите. Знакомиться он. Выйди, наверное, Тонь, выйди, прими, пожалуйста, документы. Каким образом? Прикрывайте здесь, прикрывайте здесь, открыто, нечем, хорошо. Кабинете, сейчас Ну сейчас вот документы отдадут. Инвалиду и как раз будет хорошо дышать. А, еще, девушка, я хотел у вас уточнить порядок. То есть это вполне естественно, когда, например, приходит прокурор, знакомится с делом, и больше никто не может сюда зайти, не сдать никакую документацию. А, ну просто див. Все, я понял, просто Тут люди стоят. Все, я понял. То в канцелярию заходите.